выход на море. Наш домик. Да, наша Феррари. Покажу дорогу на море. Домики здесь вот такие вон выдаются, гостевые. Клянусь. Так. Вчера посидели очень хорошо. Самочувствие вообще найс. Завтра уезжаем. Сейчас зайду в магазин, возьму баночку пива и все. На этом спиртные путешествия заканчиваются. Погодка шикарнейшая. На небе ни одной тучки вообще. О, сюда эту приору, видишь, сейчас перегнали. Да. Хотите пиццы недорогой? Вам сюда, васаби. Пицца, гамбургеры. Все очень вкусно делают. Ну, пицца где-то 400 рублей, где-то 50 сантиметров. Ну, хорошая пицца. Да. Вот тут сейчас, наверное, мы перебегим, не пойдем через мост. Наливайка. Чего? Ну, сейчас здесь перебегу. Что? Там одна есть. Сейчас за газелью переходит. Конечно, там за газелью. Я вижу. Правила нарушаем. Местные волки. Местные волки. В этом магазине можете купить всегда пиво и все остальное. Здравствуйте, а есть Ротманс? Есть. Спасибо. Зажигалку.
75 здесь. И зажигалку надо. Наверное, мало. Ну, сейчас. Подожди. Девочки. Зажигалки есть обычно? Дорогие. А, вот. Во-во-во. Давай. Баночку пива. Не работает. Что, на семерку или тройку? Тройка. 75. Да, и 95. прямо вместе. Спасибо большое. На паузу нельзя было поставить. Все, затарились, идем. Выходим на центральную улицу, Молодежную. И идем на море. Вот этот магазинчик специи. Классный выбор и недорого. Погода шикарная. Мы сюда вчера и заходили. Обалденная столовая. Обалденная, да. Не хотите заморачиваться насчет приготовления пищи? Зайдите, возьмите курицу в тандыре. 400 рублей. Рыба жареная, любая рыба жареная, тоже в тандыре все. Шашлык недорогой. Там у них все разновидностей. Сейчас пойдем по левую сторону от реки. Бу. Бу. Так детей раньше пугали. Бу. Что там рассказывать? А что рассказывать? Не знаю. Мы тут уже ходим как дома. Каждый камушек знаем, где что лежит. Вот там вот, где синий заборчик. Раньше был заброшенный детский пионерский лагерь. Сейчас там такой строится пансионат будет здоровенный. Сразу первая береговая линия. Но я думаю, ценник там будет ого-го. О, трактор ездит, пляж чистит, равняет. После штормов и наводнений. Но здесь в Вардоне этого ничего и не коснулось. Сейчас покажу, какое сегодня море шикарное. Вообще волны нету. А нам завтра уезжать.
Как всегда. О, орел. Пляж равняет. Трактор ездит. Гляньте на море. Вообще шикарно. Пойдем туда же, да? Это первый волнорез. Ай-яй-яй, какая красота сегодня. Сейчас даже выйду на пляж пораньше. Да не хочу. Кафе Амина. Дискотеки здесь по вечерам. Кстати, там столовую вот прошли тоже недорого. Вот столовая тоже. Тоже недорого покушать. Ну что, давай здесь спустимся. О, туалет почти закончили делать. В том году днем был бесплатный, вечером платный. Я подходил, спрашивал, почему? Кстати, вот тут другой пляж по правую сторону от реки. Там бесплатный туалет сделали. Море хорошее сегодня, не волнуется. Надо было маску взять. Лена все стройматериал собирает. Кстати, в Ардане очень большие пляжи. Очень. Даже в самый пик сезона, июль-август, всегда найдете место, где прилечь. По головам ходить никто не будет. Как в Лоу, там пляжей вообще нет. Вообще. На набережной возле ЖД вокзала 2 года назад там просто была полоска, я не знаю, может там метр. Люди сидели. В этом году поехали. Там уже вообще ничего нету. Набережная обрушилась, подмыла ее. И уходишь влево. И там далеко-далеко пляжик есть. И там людей человек на человеке. Так что лучше туда не ехать. А море сегодня какое. Ай, сказка. А если хотите почище воды, здесь не купайтесь на городском пляже. Уйдите немножко дальше за волнорез.
Будет и чистое море, и мелкая галька. Удобно заходить, удобно выходить. На камнях, на этих, на волнорезах. Крабов много. Можно фотографировать. Поплавать хорошо с маской. Я в том году снимал видео под водой. Лазят, ловят крабов. Давай ручку. Я сам. Люди свиньи посидят, намусорят. И никто ничего за собой. У нас зонтик вот. Мы вот там сейчас ляжем на ровном этом, где галька. У меня супруга постоянно. Где это дерево? Где это дерево? Мы туда не дошли. А ну вот оно дерево. Если вы без зонтика хотите прийти, грубо говоря, до обеда посидеть, тенечки, то вам сюда. Гляньте на море. Ай-яй-яй-яй, какое оно классное. Маску не взял. Не поснимаю. Ну, до новых встреч. Будем купаться.